Перед тим як настане кінець історії нашої планети, все людство має почути особливу вістку від Бога. Що це за вістка та в чому її суть? Запитаємо у гостя під час духовного стітанку. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Максим Крупський. Доброго ранку, Максиме. Здравствуйте. Сьогодні хотілося б поговорити про так звану трьохангельську вістку. В певних колах знають добре, що це таке, що це за таке словосполучення «трьохангельська вістка. Але я більшим певен, що більшість наших глядачів вперше чують, що ж воно таке трьохангельська вістка. Тему такую вы пробуждающую выбрали. Потому что если человек утром проснулся и сейчас услышит трех весть во всей своей красоте, то я думаю, что сон точно уйдет. Серьезно? Да, потому что ну, это очень еще... важное дело. И многие люди, когда слышат о, о книге Откровения, Иоанна, Апокалипсис, они сразу хотят: говорят: «нет, это не для меня, сразу хотят сказать, что Там это та сложная, план, да? Да, сложная угу. часть Библии. В, в принципе, я уже достаточно знаю о Боге, о том, что Он любит и спасает. Вот Откровение читать вообще не могу и не стоит его читать, потому что там как-то ну, все сложно. Вот. И даже многие, звери. многие солидные люди э, занимают такую позицию, что там очень много разных символов. Они написаны, наверное, 2000 лет кто-то как-то лучше понимал, а сегодня в современное время мы вообще ничего ценного там не можем увидеть. Но следует сказать, что... В Библии нет противоречия между тем, что написано в начале и тем, что написано в конце. в конце. Те вести, которые есть и о которых мы сегодня больше будем говорить, это не что-то такое новое, что абсолютно никогда никто не слышал, и вот сейчас оно звучит, и мы не знаем, что с этим делать. Нет, эти вести это как итог определенный того, что было сказано раньше, об этом я чуть больше скажу. То все-таки, Триханская вестка. 14 глава, Откровение. Последние несколько страниц священного Писания, тут буквально 3-4 странички до конца угу. остается. Да. И вот мы видим, что есть три ангела, которые летят друг за другом да, вот, и которые возвещают вечное Евангелие. Это первое, что следует сказать о трехангельской вести, если кто-то из наших зрителей никогда о ней не слышал. Что, что это они возвещают ангела? вечные Евангелие. Что буквально такое... ангелы, что, что это за ангелы? Это пророчество, про Это тоже символы какие-то. Я думаю, что когда мы читаем книгу Откровения, очень важна ее связь с книгой Даниила и с предыдущими главами. И в книге Откровения мы видим такую перекличку между небесной картиной, угу. что там происходит, и событиями, которые происходят на, над Землей. Угу. Когда мы видим ангелов, которые возвещают определенную весть. То это как раз и значит, что Господь приготовил определенную весть для конкретного времени. И вот положение 14 главы, которое, по сути, является центром книги Откровения, вот оно и как раз говорит, что это заключительная, важная весть для последнего времени. И это подтверждает 13 глава и, в принципе, 7 глава Даниила, потому что они очень тесно связаны между собой. Угу. Но что бы я хотел сказать, чтобы не напугать людей, которые, может быть, первый раз слышат, что это вечный Евангелие. А Евангелие это благая. Весть. Угу. То есть если сравнить то, что сказано в 14 главе, с Евангелием от Иоанна, Луки, от Матфея, да, от Луки… Это та, там, же, самая вестка, это так? та же самая весть, та же самая да. То есть не стоит воспринимать, что здесь Господь хочет нас как-то вот, напугать какими-то событиями. Вот. А вот когда мы читаем про Иисуса, Иисус тоже очень много говорил о последнем времени. И если посмотреть, внимательно изучить вот эти три вести этих ангелов, то мы увидим, что они и раньше звучали в Священном Писании, и э, они просто повторяются с новым, с яком, новым яком значением для последнего, смири, для последнего времени. Ну, да. Да, я еще все таки пр прочитать. Да? Так, с первой. Вот то, что пугает как раз людей. Mm -hmm. «Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его. И поклонитесь сотворившему небо, землю и море источники вод». Если посмотреть на первую весть, сразу мы видим те слова, которые пугают современного человека. Это слово ⁇ суд ⁇ это слово ⁇ убойтесь да? ⁇,⁇ угу. вот, поклонитесь ⁇ потому что это тоже очень непривычно для современного Прин -прин -прин человека. Как, да. Но если мы разберемся внимательно, мы увидим, что ⁇ убойтесь ⁇ в священном писании оно всегда связывалось с таким бережным отношением к Богу, который любит тебя, Но и ты его все, любишь, да, да. То есть это, это такое да. восхищение Господом. То есть это не в том значении, что испугайтесь Бога, да? uh -huh. Второе, что значение самого слова суд, оно тоже позитивно, потому что суд в книге Откровения вообще выглядит как то, что Господь придет и расставит все на свои места. Вот кому бы в жизни хотелось, чтобы но все стало справедливо, по-честному, так как вот многие считают, что не заслуживают лучшее в своей жизни, mm -hmm. да? Так вот суд, священное Писании, в книге Откровения особенно и выглядит именно как тот момент, когда Господь расставит все по своим местам, когда несправедливость исчезнет. Это приятная вещь, радостная Это вещь, вещь, конечно, радость для богатёв. Да. И третье, поклонитесь сотворившему, э, весть о том, что у нас есть Творец Любящий, который нас создал, тоже очень многое расставляет в жизни современных людей, которые порой не знают, откуда мы, кто мы и все. Вот эта весть, она ну, позитивна, она добрая. Добрая угу. весть. Я ее именно такой воспринимаю. Угу. Идем дальше. Добрая. Э, доброе, давайте другой. Э, вторая, да, другой ангел следовал за ним, говорил, пал, пал Вавилон, город великий, потому что он яростным вином блуда своего напоил все народы. Про что мова взагалі? Який Вавилон? До чего тут место Вавилон? Тоже может кого-то напугать он... утром, и да? Он я, угу. ну, я помню, когда я впервые читал когда я давным-давно читал эти слова, я так разумею, что Вавилон просто был разрушенный, він впав, mm -hmm. то был знащенный. Але я, насколько я разумею, немножко інше значение имеется. Я думаю, что не раз в вашей программе э, вы рекомендовали людям, когда они читают священное писание, но ну, есть определенный как бы, порядок, с которого следует начать, когда вы только знакомитесь да, с Библией. Mm -hmm. И откровение, наверное, не самое, лучшее такое, ну, не самое лучшее начало, чтобы человек открыл, никогда не зная ничего ни о Боге, ни об этих важных mm -hmm. идеях, которые есть. Да. Mm -hmm. То есть оно немножко сложно. Но когда здесь говорится о Вавилоне, то опять же в книге Откровения, во всем священном писании, это не просто древний город, который в свое время при Новоходоносоре упал. А это богоборческая система, которая всегда во все времена противодействовала народу Божьему. Она очень часто в Священном Писании она представлена как соединение политической и религиозной власти. И опять же, я хотел бы напомнить о том, что трехангельская весть она имеет особое значение для тех, кто живет в последнее время. Эти это люди, то есть для нас, да. То есть мы можем самую большую пользу вынести с вот этих вот вестей. И то, что здесь говорится о том, что эта богоборческая власть она идет своему падению или падает, да. Это радостная весть, это тоже радостно, потому что все люди, которые читая священное писание, видят, что это та власть, которая уничтожала верных людей, уничтожала послушных Богу людей во все времена и будет делать это до самого конца, здесь предсказано, что она упадет. Это радостная весть. У -у -у. Ну и третья, да, и третья ангельская весть, кто поклоняется... Вот третья ангельская весть, она как предупреждение. Предупреждение и обетование. Тут сначала, ну, да. знаете, да -да. комплименты сначала, а потом уже можно и покритиковать, так? Но тут тут есть радист новистка, но угу. есть и поправочное. Знаете, просто вся туркменская весть, она по сути говорит современному человеку: ты не сможешь остаться в нейтралитете. Мы идем к таким событиям в мировой истории, к такому угу. времени, когда каждому человеку нужно будет сделать выбор. Вот об этом суть и выбор, в какую пользу, да, в Бога или э, Тот, кто Ему противодействует, вот как раз она и является определяющей Творец, поклонитесь Ему, да, уважение Господу, послушание Господу, э, не, чтобы не быть в, под властью этого Вавилона, да, богоборческой системы. И третья э, ангельская весть: как она озвучить? говорит: э, здесь мы читаем: кто поклоняется зверю и образу Его, и принимает начертание начало свое или руку свою. Тот будет пить вино ярости Божией и так далее, то есть э, о том, что на таких людей, которые все-таки в конечном итоге займут ту сторону, они в последнее время, так как мы идем к концу, да, э, они испытают гнев Божий. И это предупреждение, которое есть. Но для тех людей, которые принимают Божью сторону, они просто вот в этом, даже в, в третьей ангельской вести, да, они видят э, что-то доброе и mm -hmm. очень важную такую благую весть для нас, потому что она еще раз говорит о том, что все идет к концу. Что скоро придет момент, когда Господь расставит все по своим местам. Интересно и окончание этой Трехангельской вести, которая говорит о терпении святых, соблюдающих заповеди Божию и веру в Иисуса. Это еще один очень интересный текст, который многим ну, некомфортен, потому что сегодня мы живем в то время, когда заповеди Божьи в пренебрежении, и многие люди очень несерьезно относятся к вере mm -hmm. в Иисуса, да, или вере Иисуса. Вот. И этот текст тоже говорит о том, что вот эти святые, которые услышали эту весть, это одна из определяющих признаков. тих людей, які будуть послушні Богу в конце времен. Угу. ну виходить так, що э, перша вістка говорить про те, що як який бі який бік краще э, зайняти правильно. Убойтесь Бога, так мы читали. Uh -huh. Третья вестка говорит про то, что будет с теми, кто uh -huh. не примется Божьей uh -huh. стороны, а вторая вестка просто застерегает, как як... она четко говорит о том, что Выбойте. все, кто як борется против выбор? Бога, особенно та религиозно-политическая система, которая вот это делает, она тоже получит свое воздаяние. Но я хотел бы к первой вести обратиться, сказать, что особым образом э, эта весть говорит о субботе. Потому что она начала возвещаться в то время, когда теория эволюции начала, вот вообще открытие вот этих вот истин в священном писании, оно было тесно связано с событиями в XIX веке, угу. когда теория эволюции начала набирать свои обороты. Когда Человек, он непонятно от кого произошел. И вот эта весть прозвучала, что убойтесь Бога, который сотворил всех, да? который является нашим Творцом. И когда мы смотрим заповедь о субботе, она тоже тесно связана с поклонением Творцу. И эти вести они переплетаются красиво в Священном Писании, как перекличка такая идет угу. между вестью о субботе и между этой вестью первого ангела. Ну, э, все же таки, напевно, останется неизбывное, а чому нам сегодня, с христианам, важно знать эту вестку, понимать ее? Чему это так важно? Я думаю, что ответом на этот вопрос будет понимание того времени, в которое мы живем. Если люди по-прежнему думают, что впереди у меня столько времени, непонятно, куда идет наш мир, наше общество то Библия их предупреждает не только в книге Откровения, в многих других главах Священного Писания написано, что мы живем в последнее время. Угу. То, что происходит с природой, то, что происходит с нашим обществом, оно показывает, что человечество движется к какому-то итогу. И если оно движется к итогу, то у Господа приготовлена особая весть для тех, кто достиг этого времени, как бы какая-то какой-то итог всего священного Писания, то есть мы приближаемся к концу, и трехангельская весть это именно эта весть, то есть она должна Убиска быть размещена в первую очередь тем людям, которые понимая или не понимая живут в последнее время, то есть живут вот этом итоге всего всего процесса, который вот описан в священном Писании. Поэтому если человек сегодня осознал это время, он чувствует, что мы приближаемся к каким-то важным событиям в истории, то я думаю, что он внимательно будет исследовать эту трехангельскую весть. Действительно, нужно знать, еще Библия говорит Для нас і про нас і трихангельська звістка, вона якраз і є ось цим ось цією вісткою саме для нас, для для нас з вами, для наших глядачів. Тому потрібно, потрібно досліджувати біблію, потрібно досліджувати і ось ці складні на перший погляд. А насправді прості і важливі для нас істини. Дякую, що були з нами. і Дякую за те, що відкрили з нами біблію. і розповіли нам щось цікаве. Друзі, я нагадую, якщо у вас залишилися запитання до нас, ви можете звернутися у наш кол-центр за номером телефону 0800 30 20 20. Ми завжди готові відповісти на ваші прохання, ми, ми готові допомогти вам з вивченням Біблії, ми готові молитися за вас. Наші священнослужителі завжди на зв'язку для того, щоб помолитися за вашу потребу, відповісти на запитання, які відкриваються в Біблії. Тому Телефонуйте, нам буде дуже приємно. Пропонуйте ваші теми, які нам потрібно підняти тут на цій програмі. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро ми повернемося для того, щоб ще подарувати вам багато чого цікавого в ефірі програми Ранк надії.